На самом деле, как бы, вроде, в принципе, все сделано и все попытки выполнены. Ну, такой год, в следующем будет лучше. Ира, <решко> ты такая не лише спортсменка, а и я можно сказать, спортивный необыкный организатор. Ты взагалі плануешь вообще залишаться в спорт? Да, я еще хочу как минимум одну Олимпиаду, а там посмотрим. А совмещать я так уже могу. И <решко> немножко организационные какие-то. и и, и спорт. Скажи, Хочешь еще одну олимпиаду? Что ты хочешь на всей Олимпиаде? Максимальный результат. Всегда хочется максимальный результат. Конечно, претендовать на медали, но ну, это нужно быть космонавтом <laughs> для, того, чтобы, для того, чтобы как бы претендовать на медаль. А... Финал всегда очень хочется попасть. Я думаю, что если вот все складывается, то в финал у нас есть возможность попасть и у меня, и у Алены 7%. Ты же была в Лондоне, да, на Олимпиаде? Была в Лондоне, да. самый сектор, с этой самой я совсем иначе в девичьях. Ну, я даже скажу, что чемпионат мира немножко даже поорганизованнее и пособраннее, чем Олимпиада. На Олимпиаде здесь было как-то разобрано. Не было какой-то цельности в организации, в а вот, вот здесь, на чемпионате вот мира, все, очень четенько, все вовремя, без опозданий, без... Времени. Да, конечно же.